происходит сейчас чистка. Сейчас чистим камин. После камина будем чистить трубу от ванной печи и мангал. Итак, видео после чистки нашего камина. Так, смотрите, у нас топливник. Вот он наш замечательный топливник. Щеткой я здесь везде прошелся. Также из зольника здесь все я убрал. Поднял зольник, пропылесосил сначала в ящике, потом под ящиком. Так, дальше здесь у нас вот так вот все чистенько, аккуратненько. Ну и так уже после чистки вот установили зубик. И там труба наша чистая красотка. Почистили мы трубу. Сейчас Илюха достал вот классничок. Задача такая не была поставлена нам заказчиком, но мы всегда делаем такую работу бонусом. Мы чистим топливник, убираем оттуда всю золу, зольники чистим и убираем угли. Вот, собственно, вот такое вот хозяйство. Дорогие наши зрители, на ваших глазах мы почистили трубу от камина и сам камин, трубу от бани и немного самого бани внутри, там из зольника выгребли и из топливника тоже немножко. А сейчас мы будем приступать к нашему мангалу, нашему такому вот комплексу замечательному. Вот сейчас он выглядит вот так. Давай, смотри. Вот. Кирпичная труба примерно 30 на 20 нет так. Квадрат или 20 на 20. Что по поводу сажных отложений? Что-то много. Мягко скажем. Ну, ручной форму. Кстати, если был бы запилен, то сажи на вот этих ступеньках не было бы. Да, а мы так делали. Сколько у нас тут диаметр трубы побольше, то и ёрш тоже побольше. Чуть-чуть. Заклеили сейчас портал.
что тебе лицо-то... чума закрылась. Ладно, лицо. Ой, не лицо, а портал камина. Не камина, а барбекю. Не барбекю, а мангала. И вообще не труба, а канализации. Сейчас сел сам здесь закрыть пленочку. Сейчас мы... Да хорош, не мешай мне, Илюх, не беси меня.